Представились мы, а, мы, новые русские внучки. Вот есть бабки, мы внучки. Я младший цветочек. А я старшая внучка. Это мой текст. <плес> Ты вообще, что сегодня в школу не пришла? Первый класс, первая четверть, все сидят люди как люди, тебя не было. Надоел мне эта школа, мальчишки вредные, все время меня дергают за что-то, за, за косички дергают. Ой, какие-то у вас в классе мальчишки непонятные, у нас знаете какие в классе, к первому. Ходили? Зачем? На твою посмотреть а, Мы что, посмотрели? Нет, террариум был закрыт а, а ты знаешь, моя бабушка лучше всех, лучше всех Она мне такое платье с такими бантами Так кетчупом заляпала Ой, а ты знаешь, а мы недавно с моей бабушкой в ночной клуб ходили, а она там на столе танцевала. Пришлось скорую вызывать. Что? Матрё неплохо стало? Нет, двум дедушкам. С инфарктом увезли. Ой, слушай, а тебе что на Новый год подарила? Мне подарила кабриолет, бабушка. Большой. Настоящий кабриолет подарила. А мне Барби балуют тебя. Ты знаешь, а у нас в школе, я видела случай, две девочки на окне сидели. Не на окне. Она Ты перепутала. А? А! У нас случай был в школе. Ну, у нас общая школа. Конечно. Просто у тебя отделение для умственных отсталых, а мне для нормально. Девочки две сидели на крыше. Одна добрая, вторая злая. И сверху плевали на прохожих. Ой, ну это же некрасиво! Добрая. Попала восемь раз, а злая четыре. Ну вот так добро всегда побеждает зло. А ты в каком костюме на елку пойдешь? Ой, я пойду в костюме Зайчика от Славы Зайцева. чудо-юды. От Юдашкина? <связывания> Ой, смешная же ты взятки. А ты, ты как четверть-то закончила? <связывания> Нормально закончила, <связывания> только по физкультуре три с плюсом. Почему три-то? Да я прыгал плохо. А что с плюсом? Смешно падаю! телевизор. Давай. Ой, смотри, Коля Баск. Ой, душка, душка. Мне не обязательно замуж за него выйду. <свят> Сделай себе парик, как у Таиси повали! <свят> а! Выйди, выйди петь, повали меня, откуси ладонь. <свят> Смотри, лучше Галкин показывает. Вот это артист, вот я понимаю. Он и Баскова, он и не... Ты что тут занимаешься, не пойми чем? Галкин, а ну, тут... Галкин, ну и что? А, а то тут... а, так может... Ты воль я бы не Чтобы ты не издевалась надо мной. Ой, а ты была на последнем концерте Петросяна? Господи, да если бы я знала, что это последний, я бы пришла. <связывая> Ой, а ты представляешь, я что в газете прочитала? В газете прочитала. Да. Прямо на большой странице написано, у Филиппа Киркорова женщины были. Слава на 20 килограмм. Ага, лицо-то осталось. Зато ноги хорошие. Дура ты в первом классе. Слушай, а что это у меня ноги, как у Волочковой? Потому что... Потому что... Ой, не продолжай. Это у тебя до родов позиции. Она родила и теперь... Нет, поэтому тебя... Ой, а ты знаешь? Я, когда вырасту, я стану депутатом. Ты че, идиотка? А что это обязательно? Ну ладно. Ага. Ой, ладно.